10 февраля. Соскучившись, решили поплавать. Приехали в Курчатов. Вот перед нами море. Вышли и сразу задубели просто резко, потому что страшный ветер сильный. От берега лед. Крошка льда тоже болтается возле вот как раз кромки. Замерзли через 5 минут. Что делать, не знаем. Пятнашка где-то может около 17 градусов на улице, дикий ветер. Ну вот сидим как бы. Пока еще одетые. Пока еще одетые, да, думаем. Сейчас будем переодеваться. Да, и думаем, как это сделать лучше. Как это лучше сделать. Вот все представители тут как бы такие, в принципе, опытнее, чем я, но боятся не меньше меня вот этого холода дикого. Вообще ничего не вижу. Маска. А я тоже. Смотри на меня, на лицо, смотри. Ну. Вот так вот мы отплавались, короче, маска замерзает, дубак страшно, ни черта не видно. И больше мы так делать не будем. Мы больше, да, будем ждать, вот такая картина. Вот. Ничего не видно вообще просто ничего не видно.